Друзі, сьогоднішня наша програма складатиметься з двох частин. У першій ми будемо говорити про футбольний клуб Зірка, а у другій про футбольний клуб Олександрія. І я з радістю представляю нашого першого гостя, виконуючого обов'язки головного тренера футбольного клубу Зірка Сергій Лавриненко. Сергій Дмитрович, я вас вітаю, дякую, що ви знайшли час і прийшли до нашої програми. Ось Четвертое место за результатами всего чемпионата – это а, прекрасный результат, зважаючи на то, в какой ситуации была зирка дозымы. Ну, в любом случае я думаю, что это результат для нас положительный, так как мы весеннюю часть чемпионата начинали э, третьи снизу, поэтому провели достаточно уверенно весеннюю часть чемпионата. Сыграли 13 матчей, 2 сыграли игры в ничью, одну проиграли и 10 побед. То есть я думаю, что это показатель достаточно внушительный. Плюс к тому, что мы старались показать зрелищную игру, во многих играх нам это удавалось. И спасибо болельщикам, которые нас приходили, поддерживали. То есть это было видно по их настроению, по их желанию приходить. То есть поддержка действительно была хорошая. знаєте, що приємно, кожну свою прес-конференцію ви розпочинаєте з подяки вболівальникам. Нас де дограл, чи вдома, чи на виїзді? Ну, потому что ну, футбол, наверное, и существует для болельщиков. То есть мы, в принципе, играем для них, стараемся то есть, этот, ну, показать хорошую качественную игру, чтобы болельщик оторвался от тех, наверное, ежедневных проблем, которых они э сталкиваются, с которыми сталкиваются. То есть сейчас очень сложная ситуация, видите, у нас и в стране. Поэтому если мы хоть капельку позитива вносим в ихнюю жизнь, в ихнее настроение, то, значит, мы уже свою работу делаем не зря. Я думаю, для Кіровограда завжди свято, коли відбувається поєдинок, приходять люди в за вас підтримувати и ось багато болівальників, болівальників їздять за вами на матчі. Вечувать их поддержку? Конечно, конечно. То есть это очень помогает и ребята, ну, скажем, с воодушевлением видят это все работает и после каждой игры, будь это домашняя выездная, мы всегда стараемся поблагодарить наших болельщиков за поддержку. Вот даже вчерашняя игра показала то, что нас приехали, поддержали и именно фанатов было больше, чем, наверное, в команде хозяев. Поэтому, ну, это приятно, очень приятно. Вот взятый матч против э, Миколаева, который был у середу. Ось, э, я думаю, что для вас место, было приемнее занять четвертое место, чем пятое. Было таки? Ну, знаете, мы в каждой игре ставили себе задачу, ну, скажем, выходить и побеждать. То есть мы там, если взять, например, зимой и спросить, на что мы хотели какое бы место занять, ну, Наверное, никто бы вам не ответил. Но в каждой игре старались выложиться по максимуму, чтобы с каждой игрой прибавлять. Но получилось занять четвертое место. Я думаю, что это тоже для нас показатель нашей работы. Поэтому престижно все-таки. Ну и прием еще Десна втратила очки в матче против Гериуса. Ну, знаете, мы не, не смотрели как раз за, за этой игрой. Мы надеялись на свои силы. Мы хотели добиться результата. Именно сами. А то, как сыграет соперник, ну это уже лотерея. На это мы уже повлиять никак не можем. у есть рахунок у Харькова зналось сразу после, после матча? Нет, еще наш матч закончился и там, по-моему, еще минут пять продолжался. То есть нам уже сказали позже, я, по-моему, на пресс-конференции узнал о том, что они сыграли в ничью. Як вам поєдинок проти Миколаєва? Ми дивилися трансляцію, було багато моментів у Кирвограції. Роман Локтіонов забив, що в двічі приємніше, тому що ось ми з експертами говорили в студії, що Роману зараз треба забивати якомога більше. Ну так, да, Рома заби... Роман Лакіонов забив, но він не вийшов в стартовому составі, тому що він пропустив определенный період времени. У нього була болезнь, Він там після болезни переболел, ми поэтому не рискнули. игра была очень тяжелая, потому что, во-первых, было очень жарко, очень было жарко, то есть я, наверное, в этом году это самый жаркий день, который был, то есть даже находясь на лавочке запасных мы ощущали это, а ребятам на поле ну, войне было тяжелее. Но, тем не менее, они справились, справились с эмоциями, ошибок было много, но их было много с обоих сторон, и с нашей, и с ком и команды соперника. Но, тем не менее, мы смогли воплотить свои старания в один гол. И это принесло нам победу. У под конец чемпионата у вас возникли кадровые проблемы. Там с здоровьем были у Чичикова, у Романа Локтионова. Как вы шукали других футболистов, чтобы заменить? кем можно было заменить? Ну, во-первых, я хотел бы поблагодарить весь тренерский штаб и администрацию, то есть и врачей, и массажистов, которые готовили футболистов, то есть и то есть это уже, скажем, наше общее умение, то есть найти оптимальную формулу для того, чтобы, скажем, футболисты не, не, не чувствовали какой-то резкой перемены в составе, то есть выходили, выполняли те тактические действия, которые мы от них требовали. Ну, получилось-не получилось, это уже другой вопрос. Ну, я думаю, что в основном получилось. Ось на замов відпочинок вы пришли на третьем месте снизу турнирной таблице. Какая работа была сделана в час там месяцев? Ну, на что ад... сделали ставку? Ну, так сказать, чтобы мы как на какое-то одно качество нет. То есть мы провели достаточно объемные сборы. То есть спасибо нашему президенту Максиму Станиславовичу, что в это тяжелое время все-таки он нашел финансовую возможность поддержать нас. Мы выехали в принципе, на сбор и в Полтаве были мы, где участвовали в э, Кубке Пожичевского. Вот. И затем у нас была возможность выехать на учебно-тренировочный сбор в Никополе, где мы достаточно провели э, спаррингов, э, подготовки к, к чемпионату. То есть работа провелась, ну, скажем, объемная, тяжелая. Вот. Но в, помимо физической нагрузки, там мы еще много провели, проводили работы именно психологическим настрое ребят, потому что где-то ну играми первого первого круга мы себе подпортили немножко и репутацию, и настроение, поэтому старались вывести их э, психоэмоциональное состояние немножко на более высокий уровень. Где-то нам это удалось, и поэтому ребята в нас поверили, то есть, опять же, э, это работа всего коллектива слаженного, то есть от работников стадиона, которые, грубо говоря, готовили поле, до президента клуба. То есть все работали на результаты этой команды. Поэтому, я думаю, это и воплотилось в результат на сегодняшний день. Вот сейчас в вы придбали пяток футболистов. А выправдали они ваши сподевали? Э, ну, пятерых, четверых, ну, в принципе, Бачак, Рома, он, в принципе, у нас уже тренировался, это наш Кировоградский мальчик, да, я считаю, что то точечное усиление, которое мы провели в межсезонье, это качественное усиление, то есть и тот же Ковалев Максим, Кучеренко Саша, Лупашка Владислав, то есть это игроки линии обороны, которые в принципе, мы сыграли достаточно уверенно, мы очень мало пропустили мячей, по-моему, если я не ошибаюсь, мы 7 игр или 8 сыграли на 0, мы не пропустили. Поэтому я считаю, что это качественно повлияло на игру всей команды. Это за красной ланкой вы задоволены? В целом, да. В целом, да. То есть и игрой в обороне я доволен. То есть командными действиями и отдельно и этих игроков. Плюс у нас достаточно хорошо сыграли и фланговые игроки, то есть это и опытный Олег Дапилка і уже скажем не совсем молодой, Андрей Бацула, который прогрессирует в каждой игре. нам удалось ними переподписать действующие контракты еще на продолжительный срок. Поэтому ми надеемся, що в ближайший год они также будут стабильно играть и показывать тот результат, который мить ждем. Знаете, всі казали, ну всі експерти казали про те, що за підбором Росія ну, в зеркану понасильнішу на сильнішу команду перші визи. Після міжсезоння ось була презентація, представили новачків. Максим Березкін, президент клубу, сказав про те, що ну, скільки вже можна купувати тих гравців. Ну, хороші футболісти ось тільки це вже завдання тренерського штабу, змусити їх заграти. Ну. Сложно сказати. Понимаєте, здесь єдиної форми успіху, мабуть, нема. Кожен тренер, кожен тренерський штаб пише своє що... Прокопенко сказал, не ищите логики в футболе. Поэтому здесь все составляющие, наверное, должны дать результат для того, чтобы они воплотились в игре на, на футбольном поле. То есть все, все на сегодняшний день понимают, как нужно тренировать, где нужно тренировать, как нужно играть. Но вопрос, донести это до футболистов, чтобы футболисты были за, ну, одним целым и с тренерским штабом, и с футболистами. Поэтому ну, каждый ищет свой путь. То есть где-то у нас, наверное, в весенней части чемпионата... Я думаю, что вы убрали правильный шлях. Ну, знаете, жизнь покажет. То есть сейчас мы добились какого-то результата, но о нем уже нужно забывать. Уже нужно думать о том, что будет на следующий чемпионат. А следующий чемпионат может, ну, будет очень сложный. То есть добавились две хорошие команды. Это и Черкасы, которые финансовая стабильная команда, и Абалонь, которая имеет опыт выступлений в премьер-лиге. И в первой ли Поэтому на следующий чемпионат, я думаю, будет на порядок сложнее играть. Плюс уже и к нам отношение, наверное, будет совсем другое. То есть где-то мы своей игрой заставили э, команды немножко по-другому к нам относиться. Поэтому я думаю, что новый чемпионат будет то, что и сложный, вот, ну и в то же самое время, я думаю, интересный будет. Как для нас, так и для болельщиков. То есть будет э, достаточно хороших игр равных соперников. Поэтому... Надо набраться терпения, работать и доказывать, что мы не зря на сегодняшний день то есть провели именно эти игры так, на высоком уровне. А вы уже спілкувались с президентом клуба после Миколаева? Нет, после ну, да, ми, то есть общались, но только ну, скажем, он поздравил весь коллектив всех футболистов с окончанием чемпионата и с, с хорошим занятым местом. Вот. Но, ну, в принципе, там цели и задачи на, на будущий чемпионат мы еще в целом не обговариваем. Ну, я думаю, что задание ДНЕТСа, выход до Премьер-лиги, важный выход. Да, но мы тоже на это надеемся. И, в принципе, даже, можно сказать, уверены в том, что мы, скажем, хорошо знаем Максима Станиславича. Он человек, который ставит перед собой всегда самые высокие цели. Я думаю, что перед нами будет стоять задача именно действительно выхода в премьер-лигу. Ну, мы будем делать все возможное для этого. Мы хотим также представлять Кировоград в премьер-лиге. Нашей... за Александрией. Да. То есть мы, я после игры с Александрией, я им сказал, что ждите нас на следующий год. Поэтому мы надеемся тоже, постараемся сделать все возможное и невозможное, чтобы на следующий год мы тоже... Приехали. Главное, чтобы не там так и остались. Я думаю, что по подбору игроков и по подбору, ну, то есть, и тот квалифицированный тренерский штаб сделает все возможное, чтобы они не только были там, скажем, удержались, а были как минимум в середине турнирной таблицы Сейчас в межсезонье свиты у кого-то пиццели команды? Чем в принципе у вас влаштовывают футболисты такие на разе? Я думаю, что большого пополнения у нас не будет, но так так таким же образом точечное усиление. Я думаю, что 2-3 человека мы надеемся, что мы сможем э, подписать с ними контракты и, скажем, в дальнейшем сотрудничать. Если взять вторую часть чемпионата, какой матч для вас был наиважен в эмоциональном плане? Вы знаете, наверное, все были очень э, важны в плане психологии, потому что мы были в долгу перед болельщиками за первую часть чемпионата, то есть и каждая игра э, выходили и пытались ну, как-то реабилитировать с, перед болельщиками, перед президентом, потому что он, как никто, э, верил в нас, он э, вкладывает немалые средства на сегодняшний день в футбольный клуб, поэтому мы, мы как-то хотели показать, что э, это больше случайность, чем закономерность, мы старались и добиваться результата. Первые пять игр мы прошли на одном дыхании, в принципе, ну, не сказать, что это были легкие игры, но я думаю, для болельщика это были интересные игры. То есть это было э, изобилие, в принципе, атак, э, то есть интересных э, по, по движению, поэтому я думаю, что болельщик в целом должен был остаться теми играми. Даже при том, что мы дома сыграли ничью с лидером там, с Непродзержинском, но если взять статистику этого матча, то мы, в принципе переиграли их по всем позициям. первый тайм такой был скомканный, но во втором тайме мы создали моментов, наверное, на 5 игр вперед. Ну, в и так играли в ничью с Сталью, хотя так же доминировали на поле. Ну, видите, это показывает том, что все равно класс, наверное, команды достаточно высокий. Днепродзержинск, несмотря на то, что они вышли со второй лиги в первую, они тоже показали ну, содержательный футбол. То есть, тренерский штаб нашел, наверное, ту дорожку, как мы говорим, да, футболистам, э, чтобы они показывали тот зрелищный футбол. То -то, и... Можно говорить и про то, что в наступном сезоне Сталь это головный, один из основных конкурентов Зельгии за выход до премьер лиги. Ну, я думаю, да. Я думаю, что они будут также ставить задачу, не только они. То есть усиление будет во многих командах. На сегодняшний день даже это Нива Тернопольская, которой мы вот последний матч играли домашний. То есть вы видели, что они там как заключили или договор, или как с футбольным клубом Карпаты. На сегодняшний день 5-6 человек уже с Карпат приехало, и совсем это уже другая Нива. И совсем уже интереснее игра, плюс смена тренерского штаба, то есть Роман Толочко это тоже, ну скажем, игрок, который поиграл и как тренер уже состоялся. Поэтому я думаю, что команда это тоже будет претендовать, ну, пускай не на премьер-лигу, но на более высокие места, чем она занимается сейчас. Знаете, мы проводили опытывание, они выбирали лучших игроков зеркал сезон 2014-2015. Знаете, кто их? Чичиков. Чичиков. Вы согласитесь с таким решением болевальников? Как тренер? Ну, знаете, я бы не хотел с больше с этической точки зрения здесь говорить. Да, Алексей провел хороший сезон. Да, ярко, но, знаете, болельщик видит именно конечный результат. То есть Алексей забил, но то, что вся команда старалась, сколько, скажем, игроков, которые... Этот мяч надо было отобрать, доставить Алексею. Алексей уже делал завершено, ну, то есть свою работу. То есть он форвард, он должен забивать. Поэтому он всегда на виду, он яркий. Но не менее, скажем, важную работу проводили и, и, вратарь, и линия обороны, и все игроки, по сути дела, внесли свою, скажем, пользу в это. Плюс конкуренция у нас в линии атаки возросла с появлением Локтионова. Акименко Саша, достаточно квалифицированный, качественный футболисты, плюс щедрый, мостовой, Чичиков. Поэтому конкуренция возросла, и, соответственно, Алексей, наверное, ну, это способствовало. Без конкуренции не будет результата. Ну, вы знаете, у нас в студии Самир Хасанов сказал про то, что, мабуть, этот кубок нужно у всей команде, потому что хлопцы действительно заслужили на него. Ну, футбол это ведь командная игра, это ведь не индивидуальный вид спорта. Я думаю, что Алексей бы сам бы не смог бы добиться того результата, который он достиг. То, что он забил 11 мячей, да, по-моему? так. Да. Ну, а на другом месте у нас Андрей Бацуо. Андрей провел очень хороший сезон, очень. Он э, молодой человек, который хочет играть в футбол, амбициозный, не умеет проигрывать в хорошем смысле слова, он всегда старается играть на победу. Вот, это, в этом у него хорошее качество. Плюс очень хорошие физические данные, ну, он это воплощает в работу. И если взять, опять же таки, статистику, то есть он один из лучших левых защитников, наверное, у нас в первой лиге, а может даже и некоторые клубов премьеры. Ну, вы знаете, приятно спостерегать за вихованцем Кировоградского футбола, за Игорем Загальским, но молочинками Просто... Есть у него такие, знаете, какие-то лидерские качества? Ну да, Игорь в этом сезоне тоже очень сильно вырос. Знаете, я как только пришел в клуб, я ему сказал такие слова, что Игорь, если ты поверишь в свои силы, ты можешь вырасти в хорошего футболиста. То есть где-то он, наверное, прислушался, он то есть, более, скажем, ну так вот собрано, стал работать, и это тоже вот результат его работы на сегодняшний день. Он вызван э, в сборную Украины, э, едет студенческий, как студенческая лига, да? Ну, -то. Да, то есть он сейчас в составе сборной Украины, то есть едет представлять в, в Корею. Ну знаете, ну, в Буливанок все чекают на Александра Кочеру поплачем его уже в новом сезоне. Ну, мы надеемся. То есть Саша, в принципе, очень тяжело сейчас работает, проводит колоссальные нагрузки, ну, выдерживает. Поэтому я думаю, что уже в подготовке к чемпионату 15-16 года, который там начнется 21 июня. Саша уже приступит э, к работе в общей группе и надеемся, что травма не будет его беспокоить и он будет радовать еще наших болельщиков. Я своих думаю, своих такого да. битя, как чура, действительно выстречает на поле. Да, Саша лидер у нас, в принципе, как на поле, так и вне его. То есть он пользуется хорошим авторитетом в, в команде, поэтому нам, конечно, его не хватает и на футбольном поле. Ну и, я думаю, что для болельщиков это все-таки наш кировоградский парень, он всегда выходил, не жалел себя, боец до мозга костей, поэтому мы желаем ему удачи, быстрей, быстрее восстановиться и радовать своей игрой болельщиков. Ну и не могу запытать у вас про тренерский курс, который вы проходите, какая там ситуация? Знаете, ну тренер, тут можно рассказывать долго, потому что группа очень интересная. Ну, и, может быть, на, на зерковочный склад за все роки? Да, группа очень интересная, поэтому там и такие имена, что и Тимощук, и Сырна, и Шевчук, и Калиниченко, и Шершун, и Шацких. Ну, то есть люди, которые действительно поиграли. Сила в... футбольная команда. Да, то есть можно заявляться еще получать хороший результат от этой команды. Тренерские курсы ну, интересно очень проходят, эмоционально очень проходят. То есть очень много информации, много полезной информации, плюс хороший именно ну, как учительский состав. Да? То, есть, то есть тоже тренера и сборной, и Бузник Анатолий Иванович, Ковалец Сергей Иванович, и Ищенко Александр Алексеевич, который много лет был тренером в команде здесь кирпогородской звезде то есть поэтому ну очень интересно Ну, ще учеби, ну і що, впереді багато учоби, тому. Ну ось один з екзаменаторів Віктор Догадайло, який працював у Кіровограді, да. спілкувався він з вами, розпитував про Кіровоград. Так, да, він цікавиться, тобто для нього це все одно, ну, скажімо, частина душі залишилася тут, і він все одно все время, ну, хоче бути в курсі подій, тобто цікавиться, що у нас, як, він радий за те, що команда постійно набирає обороти. Поэтому, ну так, искренне этому радовался. Еще Игорь Сталовицький испытываю вас. <рес> ну, мы с Игорем уже давно очень дружим. И еще в бытности, когда были игроками, вот, мы, скажем, очень часто с ним общаемся и вне футбола. вот, Поэтому, ну как, ну как старые друзья товарищи, знаете, обо всем понемногу. Ну що, Сергій Дмитрович, я вам дякую за те, що ви прийшли у програму футбольні пристрасті. Ви у нас спершу. Я сподіваюся на те, що не останнє. Ми зустрінемося перед початком нового сезону, або після. Бажаємо, звичайно, успіхів вашій команді. І ми, як журналісти і вболівальники, ми переживаємо за вас, ми вас будемо підтримувати. Можливо, подеколи критикуємо. Але без... я думаю, що без критики не буде результатів. Да, я віддільно хотів би поблагодарити людей, які нас критикували. Повірте, це наоборот більше. ну, скажем, стимулирует к работе. То есть похвала, она как-то успокаивает. А именно вот критика, она иногда дает свои плоды, и мы, наоборот, стараемся исправить те ошибки, то есть, как говорится, незамыленным взглядом показать на то, что мы, может быть, где-то замечаем, где-то не замечаем, но без критики, наверное, не было бы того результата, который... Ну, знаете, у нас студии ледве тут надо добег доходило, когда мы обговорили <laughs> матчи за участие зерка, тут Добре, прекрасно, знаєте, Олексія Йосифовича Касмана. Це взагалі тут він постійно відстоює Кіровоградську зірку. Ну, я думаю, так буде. І надалі. дякую, що ви прийшли. Ми з нетерпінням чекаємо нового сезону. Ми, звичайно, хочеться, аби зірка продемонструвала таку саму гру, як і ось у другій частині чемпіонату, можливо, навіть краще. Ми вже у, з наступного сезону через рік побачили наш рідний клуб у прем'єр-лізі. Дуже б цього хотілося. Спасибо большое. Ми приглашаємо всіх болельщиків уже на новий чемпіонат. Поддержите нас. Ми постараємося своєю радовать тільки радуватися. Ну, зараз друзі, давайте подивимось рубрику від інтернету видання «Фотоінформ». Ось ваші емоції, болівальники під час матчу зірка Нива. А після цієї рубрики ми зустрічаємо у студії директора футболу клубу Олександрія. Залишайтеся з нами.